течение 2 недель обычно требуется человеку, чтобы полностью отказаться от ротового дыхания, если он занимается, и полностью комфортно перейти на носовое. Уходит слип-апноэ, уходит храп, уходят проблемы с носоглоткой, с носом, риниты, если человек дышит носом. И у меня есть методичка, да, кто заходил уже в наш канал, получается какая-то у меня реклама, ну пусть так будет, чтобы вы информированы были. Канал бесплатный, и там есть методичка, где можно посмотреть, как работать с факторами, которые нарушают дыхание. Их около 30 я собрал. И как от них избавляться, в том числе и вот такие эмоциональные, то есть та же зависть, допустим, или еще что-то. Как начинать с этим работать.